Привет, ребята, сегодня у нас видео. Мы сегодня жгем костер, а потом уже будут петарды, да, Славчик? Угу. Вот посмотри в камеру. Это мой подписчик номер 3. Ну и вот еще один подписчик. Вот мы жгем костер. Кто сейчас сидит у костра, то вам, наверное, тепло. Ой, а огнище-то какое? Огнище-то какое? Ребята, вот сегодня у нас такой видос. Жгем. Ребятушки, вы, наверное, любите тепло, ребята, да? Ставьте Сереге очень много лайков. 1000 лайков. Спасибо, Славчик. Ну и миллион лайков. О, спасибо. 10, 15, 18, 19. Чего? Очень вот, много. ребята, мы такие. О. Ставьте лайки 5, 10, 15, 18. Больше. Да, видите, будет больше. Что мы сделаем? Я вот жалко, вчера телефон не вынес. Вчера был снеговик, мы бы его не снеговик, а Дед Мороз. Я бы его взорвал бы его. Там есть такой глинный. Ой, эти, ребят, тепло, сас. Ой, дым идет. Фу. Ребятушки, вот. Пока я отключу камеру, сейчас я. Вот. Вот, всем привет. Я сейчас отключился чуть-чуть, это, если что. На, Что? Конфетку. Вот, спасибо. Ну и вам спасибо, мои дорогие подписчики хреновые. Ой, простите. Я не про вас, это я вон про одного мальчика. Про меня? Да не про тебя, про цыган этих тупых. Уже бесит. Вот такой костерчик. Ребят, вот я подкидываю, кто видит. Оп. Аккуратно. Быстро бросай, ты так Быстренько. Квест. Ой. Ребят, смотрите, какой огонь. Ребят, вы, наверное, такой говорите, ого, это же прям под целый пожар. Пока не надо. Ребят, тут просто ветер сильный, и мы боимся. Но это вам. Асланчик, что ты делаешь? Смотри, ветка. Ага. Ребята, поставьте очень много лайков. Готовый. На, бросай. Сгорел. На, бросай. Сгорел. Кидай, Асланчик. Сгорел. Ложи. Всех дом. Чего? Всех дом горел. Не твой и не мой. И подписчиков. Да. А знаешь, что говорят? Люди их любят. Хейтеры, короче. Потому что хейтеры бесят. Ребят, тут столько дыма, короче. Нас уже 2 раза спаливали, да? 2 раза. Да. 2 раза спаливали. Ну, это их спаливали, а меня не было. А мы не сдаемся, да? Мы не сдаемся, потому что мы не... Мы такие. Только это... Вода здесь. Где вода? Ёхары бабай. Что я кидаю? Вот вода. Отходи. Коробка мокрая. Сейчас я вот так ее кину, пусть горит вот так вот. Пусть вот так загорится рядом. Пусть так горит. Ну да. Ребят, я кинул целую коробку, сейчас загорится, и она будет гореть, короче. Сейчас, ребят, покажу, как она будет гореть быстро. Ребят, вот я уже тут чуть-чуть, она превысилась, короче. Дым идет. Короче, она загорается быстро. Потом петарды будут, ребятушки. Загорелась. Кто хочет, перемотайте чуть-чуть. Ну, кто не хочет. О, да, кидай, Асланчик, молодца. Давай еще искать ветки. Я тут где-то кинул уже. Ой, а что, веток нету? Блин. Ребят, вон мой дом. Я еще тут выпускал, ребят, видео. Приехал мусоровоз сюда вот. Вот там вот живет Асланчик. Вот этот, который сейчас... Тут вот зеленая такая вот. Ой. Вот этот костерчик. Тут трактор сейчас чистил. Так. А что, больше ничего нету. Сейчас я пока перемотаю. Ну, вот догорает. Уже сгорело так быстро. Как быстро горит все. Вот, ребятушки, сейчас. Вот моя лопата. Мои варежки. Асланчик, хороший мой друг. Да ты чё? А варежки теперь мои. Дай! А тут подписчики поставят дизлайки. Иди вот это отдай. Да я тебя... Не надо. Ты съел? Да, я съел. Он тебе отдал? Нет. Круглую? Нет, он сам съел. Он А даже ему у не меня, дал? он мне чуть-чуть дал. Я ему чуть-чуть дал. Чуточку.
вот это, на этом костер наш конец. Ребятушки, на этом костер конец. Ну все, пошлите петарды взрывать, как кто хотел. Сейчас я... А где лопату? Пусть догорает наш костер, а мы пойдем петарды взрывать. Все, мы пошли. Сейчас, ребят, вот мы бежим. Сейчас я. Ну вот сейчас мы, ребят, будем запускать. Сначала что мы будем запускать, интересно? Космос. Вот, ребят, вот это я вчера взрывал, короче, с ними, да? Это Дедушка Мороз. Дедушка Мороз. Просто он был сломанный, и я его выкинула. А что? Пусть а давайте под это ложить петарды. О, газелька едет. Ну, я ее не буду снимать. Ну, все, сейчас начнем. Сейчас. Ребята, вот, короче, мы будем туда петарды кидать, вот в эту бутылку, да? Да. Отлично, мы же туда будем... Ребята, я буду смотреть, отбегивать. Бутылка, молоко, кто любит молоко, лайкусик не забываем. Ну вот, сейчас будет. Охотничьи спички, кто знает такие? Охотничьи спички. Вали! Ого! Она же перекинулась. Наверное, я не знаю, кто-нибудь. Асланчик, вот он кинул туда спичку, сейчас загорится. Тут такой дым еще. Надо еще спичку туда кинуть. Ребят, я туда сейчас кину вот это. Не надо. Вот, ребятушки. Не. Что? Она не поместится туда. Я знаю. Вот я вчера Дед Мороза взорвал. Ребят, сейчас она бабахнет. На еще. На. Кинули. Асланчик, не кидай! Да Как ты? ёп, Не кидай, постой. Не, я сейчас кину, потому что она там взорвется. не взорвется. Ее зажечь надо. Ребятушки, мы отходим. А петарду быстрее. Слышали звук? Наверное, такие, ай, больно в ушах, да? Ну вот. Дым идет такой неприятный запах. Фу. Сейчас еще петарды будем взрывать. И я отключу камеру, конечно же. Вот, ребята, она там продырявилась. Уже видно, что это же пластик. Дай. Ребятушки. Это дальше подписчики. Подписчики, это не надо, это не надо. Это не надо, я сейчас выкину. Не надо, это неприятно. Ребятушки, завтра Данил приедет, мы пойдем на 16-этажку. Вот дымятся еще спичечки видно. О, свистулька, ребят, сейчас она полетит на космос. Так, Куда-то сунуть надо. подписчики. Это мои реал подписчики, но это еще и друзья мои. Я знаю их. Только я вот тут отойду. Так, ребятушки, вот она. Она не улетит в это. Она вдруг ударится. Не ударить. Ребят, короче, я вот тут буду сидеть. Потому что подписчиков ничего не будет видно. Ребят, вот это спутник ее называют. Это, короче, свистулька ее называют, потому что она свистит. Сейчас, ребят. Блин, я не заснял. Ну ладно. Ну, наверное, слышали, она... Взял? Нет, ну потому что она быстро, я же не успел за ней. Она же туда куда-то летела, я же не успел. Так. Вот, ребят, мы тут зажигаем что-то. Что это? Покажите, что это такое? Это бабочка. Бабочка. А еще знаешь, какая бабочка? Какая? Смотри, какая. Это бабушка. Бабушка! А сколько стоит, интересно? Это? Да. Ну это по одному не продают. Ходи. А сколько реал стоит, если? Там 5 штук, по-моему. И сколько? 500 рублей. 550. Нет, 400. Она большая, ребята, ты вы думаете, там маленькая, она реально большая. Давай. Тут еще какой-то герб какой-то нарисован. Она сейчас улетит, и мы скажем... Да, отойди только. Да, отойдем, а то, ребятушки, это опасно, может и бомбануть. Вы, наверное, знаете вот этого цимуса, который, знаете, снимает? Блин. Куда? Ой, я упал, помоги! Она взорвалась, прикольно! Так, жалко, Это Дед Мороз. да.